Развод в 79 лет, когда все стрелки часов, казалось бы, давно замедлили свой бег и указывают на тихую, заслуженную старость, народный артист Евгений Стеблов не просто сжигает мосты, он взрывает их. Что, скажите на милость, могло заставить глубоко верующего, венчанного мужа, человека старой закалки, одним росчерком пера вычеркнуть из своей жизни женщину, которая, казалось, стала его спасательным кругом в океане удушающего одиночества? Деньги? Банальный и грязный квартирный вопрос, который испортил не только москвичей. Или, быть может, все дело в призраке прошлого, в тени первой, единственной и всепоглощающей любви, которая даже из-за грани миров оказалась сильнее новых клятв, данных перед алтарем. Прежде чем мы с вами разложим по косточкам эту невероятную драму, достойную пера самого Шекспира, убедитесь, что вы уже подписаны на наш канал и ваш палец завис над кнопкой лайка. Поверьте, такие истории, выворачивающие душу наизнанку, вы не услышите больше нигде, а ваш лайк – это топливо для наших расследований. Итак, пристегните ремни, мы погружаемся в пучину человеческих страстей. Все началось с одной фразы, брошенной как бы невзначай любопытным соседям по даче. На их невинный вопрос, куда же подевалась его супруга, Стеблов ответил с ледяным спокойствием: «Мы больше не живем вместе». Эта новость разорвалась в тихом подмосковном поселке, а затем и во всем информационном пространстве, с силой разорвавшейся бомбы. Буквально вчера Евгения Стеблова и его вторую супругу, Любовь Владимировну, видели вместе. Они улыбались, гуляли под руку, создавая идеальную картину золотой осени жизни. Их союз казался нерушимым. После сокрушительной, невосполнимой потери своей первой жены, Татьяны, Стеблов тяжело, почти физически не переносил одиночество. Оно было для него не состоянием, а хищником, который душил его по ночам в пустой квартире. Его поздний брак с Любовью Глебовой, заключенный, когда актеру перевалило за 60, воспринимался всеми как настоящее спасение, как тихая гавань после страшного шторма, как заслуженный подарок судьбы. Они не просто поставили штампы в паспортах, они обвенчались, скрепив свой союз перед Богом, что для Стеблова имело колоссальное значение. Все выглядело основательно, серьезно, на века. И вдруг на пороге 80-летнего юбилея, как гром среди ясного неба, развод. Почему? Что заставило этого человека, для которого семейные узы были священны, пойти на такой радикальный, шокирующий шаг? Решение выглядит нелогичным, иррациональным, почти абсурдным, но за ним стоит целая жизнь, полная всепоглощающей любви, невыносимых потерь, обретения веры и одного главного выбора, который и определил весь его финал. Чтобы понять мотивы сегодняшнего дня, мы должны совершить путешествие во времени, вернуться на полвека назад, в бурлящую, полную соблазнов и фальшивого блеска Москву 70-х. Представьте себе эпицентр богемной жизни, день рождения актера Александра Пороховщикова, человека, известного не только своими ролями, но и оглушительной, почти животной страстью к красивой жизни. Его квартира – это всегда кипящий котел из ослепительно красивых девушек с хищными глазами, ухоженных молодых людей с модными прическами, звона бокалов с дефицитным шампанским и оглушительного, порой истерического смеха. И в этот эпицентр светской суеты, как инопланетянин, забрел Евгений Стеблов, человек совершенно иной породы, сдержанный, интеллигентный, даже застенчивый, абсолютно чуждый этому блеску и мишуре. Он приходил к другу не ради этой ярмарки тщеславия, а скорее по какой-то внутренней инерции, храня в самой глубине души робкую, почти несбыточную надежду. А вдруг? Вдруг именно здесь, в этом маскараде глянцевых, отполированных до блеска лиц, мелькнет что-то настоящее, живое, неподдельное. И в тот самый вечер случилось то, на что он уже давно перестал рассчитывать. Чудо. Среди этой шумной, разодетой в пух и прах толпы, где каждая девушка, казалось, только что сошла с обложки западного журнала, его взгляд, словно прожектор, выцепил одну, совершенно иную. Скромная, тихая, почти невидимая, без капли яркого макияжа и показного блеска. Ее звали Татьяна Осипова. Она была чужой на этом празднике жизни. Она не имела никакого отношения к театру, не вращалась в богемных кругах и, как выяснилось позже, к своему стыду, не видела ни одного фильма с участием уже знаменитого Стеблова. Она была финансистом, человеком цифр, строгой логики и совершенно другого мира.
В ней не было ни грамма игры, ни одной заученной позы или маски, только редкая, обезоруживающая своей чистотой естественность. Евгений почувствовал это мгновенно, на уровне подсознания, на уровне инстинкта. Он понял, она не такая, как все. Ведомый какой-то высшей, неведомой силой, он без малейших колебаний подошел, молча, без единого слова, взял Татьяну за руку и, как из плена, увел из гудящей пьяной толпы в тихий кабинет отчима Пороховщикова. Там они и пробыли несколько часов. Мир за дверью, со всем его шумом и суетой, на это время для них просто перестал существовать. Когда они вышли, вечеринка все еще гремела, но Стеблов чувствовал себя абсолютно другим, физически вымотанным, но духовно окрыленным. Он спешно, почти воровски, записал ее номер телефона на какой-то салфетке, коротко кивнул вместо прощания и ушел, не дожидаясь финала. Оставаться в этом шуме после такого эмоционального, почти мистического потрясения казалось ему кощунством. Он уходил с четким, незыблемым ощущением, что эта встреча – перст судьбы. Как будто сам Господь решил подшутить над ним, устроив его главное, судьбоносное знакомство в доме главного московского ловеласа и сердцееда. После того вечера их встречи стали регулярными, и для Стеблова открылась дверь в новый, неизведанный, прекрасный мир. Татьяна была женщиной-загадкой, женщиной-камертоном, многогранной и непредсказуемой, как сама жизнь. Сегодня она могла явиться в образе безупречной, светской леди, в элегантном платье и с манерами королевы, а завтра превратиться в простую, домашнюю девчонку с теплым лучистым взглядом и бесконечным, ангельским терпением к его актерским рассказам и рефлексиям. Эта ее многогранность, ее способность быть разной, но всегда оставаться собой, одновременно и притягивала, и настораживала. Ему казалось, он никогда не сможет разгадать ее до конца. Он дарил ей цветы. Они часами бродили по тихим улочкам вечерней Москвы, засиживались в уютных кафе, говорили обо всем на свете, и молчание между ними не было неловким, оно было наполненным. Но где-то в глубине души его уже точил червячок сомнения. Главный вопрос – это просто яркое, головокружительное увлечение или нечто гораздо более серьезное, настоящее? Ответ пришел внезапно, сам собой, в один из самых обычных, ничем не примечательных дней. Стеблов остался один в своей квартире и вдруг, как вспышка молнии, поймал себя на мысли, от которой перехватило дыхание и заколотилось сердце. Он любит. Не просто симпатизирует, не увлечен, а любит. По-настоящему, глубоко и бесповоротно, как любят раз и навсегда. Сомнений больше не оставалось ни на секунду. Лучше женщины, чем его Таня, он не встречал и уже никогда не встретит. Ее всеобъемлющая любовь к животным, то, с какой нежностью она подбирала бездомных кошек и гладила уличных дворняг, раскрывала ее чистую душу лучше всяких высокопарных слов. А еще она была по-детски, почти по-ангельски чиста и наивна. До Евгения у нее не было серьезных романов, даже поцелуев. В ней все было настоящим, искренним, словно из какого-то другого, давно ушедшего, рыцарского времени, когда чистота и наивность еще не считались слабостью или глупостью. После этого внутреннего озарения, этого прозрения, все стало на свои места. Он сделал ей предложение, просто и без пафоса, как делают люди, которые понимают, что откладывать настоящую жизнь на потом – самое большое преступление. Они поженились. Так началась их долгая, полная испытаний и безграничного счастья, 38-летняя семейная история. Их совместная жизнь началась, как у многих в то время, в тесной, душной коммуналке на проспекте Мира. Денег катастрофически не хватало, но это их ничуть не беспокоило. Их любовь грела надежнее любых батарей центрального отопления. Через 2 года после свадьбы они почувствовали, что готовы к следующему, самому главному шагу – стать родителями. И именно здесь их безоблачное, тихое счастье впервые столкнулось с жестокой, беспощадной реальностью. Врачи вынесли Татьяне страшный окончательный вердикт – врожденный порок сердца. Беременность, по их словам, могла обернуться для нее неминуемой трагедией. Медики были категоричны и не оставили ни единого шанса. Рожать нельзя ни в коем случае. Для Евгения это был сокрушительный, нокаутирующий удар. Он уже мысленно начал прощаться с мечтой о ребенке, но его Татьяна нет. Именно в этот критический, переломный момент она проявила свой несгибаемый, стальной характер. Она не собиралась отступать перед диагнозом.
Решение Татьяна приняла в одиночку, поставив мужа перед фактом, который был и риском, и подвигом. Однажды она просто посмотрела ему прямо в глаза и твердо, нетерпящим возражений тоном, произнесла: «У нас будет ребенок». Это был колоссальный смертельный риск, но в этом решении была вся она. Ее безграничная любовь, ее невероятная сила духа и ее непоколебимая, почти святая вера в то, что новая жизнь сильнее любого страха и любого врачебного диагноза. Вопреки всем прогнозам, запретам и законам здравого смысла, 9 месяцев спустя на свет появился абсолютно здоровый, крепкий мальчик. Его назвали Сережей. И в тот момент, когда Стеблов впервые взял сына на руки, он понял, что никогда в своей жизни, ни на одной сцене мира, он не был так безмерно счастлив и так безумно горд. К 33 годам, к возрасту Христа, у Евгения Стеблова, казалось, было абсолютно все, о чем только может мечтать мужчина. Всесоюзная известность, обожаемая профессия, уютный дом, любимая до безумия жена и сын-богатырь. Но один роковой день в Праге безжалостно, одним махом перечеркнул эту идиллию и заставил его совершенно по-новому взглянуть не только на свою жизнь, но и на саму суть бытия. Он снимался в Чехословакии, в красивой и доброй сказке «Принцесса на горошине». Съемки затянулись до глубокого вечера, а ему нужно было срочно лететь в Москву. Евгений торопился так сильно, что даже не стал смывать сценический грим. Машина на огромной скорости неслась по ночной трассе, пока в один миг все не оборвалось. Страшная, чудовищная авария, скрежет металла, звон разбитого стекла и темнота. Очнувшись, он понял, что лежит на холодном полу искореженного автомобиля и почти не чувствует своего тела. Но в тот момент на границе между жизнью и смертью произошло нечто большее, то, что навсегда изменило его мировоззрение. Он ясно, почти физически ощутил, что человек – это не просто плоть, не просто тело, что есть нечто глубже, нечто бессмертное, что не умирает вместе с физической оболочкой. Это было настолько отчетливое и сильное переживание, будто кто-то силой раздвинул перед ним шторы и показал ему истинную суть вещей. С той минуты Стеблов уже никогда не был прежним. После долгих мучительных месяцев, проведенных в больничных стенах, после череды сложнейших операций и невыносимой боли, Евгений Стеблов вернулся к жизни, но эта жизнь уже не казалась ему прежней. После того, как он заглянул за грань, все земное воспринималось иначе, глубже, острее, значимее. Будто реальность сменила пленку с бытовой драмы на экзистенциальную трагедию с надеждой на спасение. И в этой новой пронзительной реальности появилось то, чего ему, как он понял, так не хватало – осознанный, глубокий духовный поиск. Инициатива, как и во многих других судьбоносных моментах их жизни, исходила от Татьяны. Однажды она тихо, почти шепотом предложила: «Знаешь, давай покрестимся». В этих простых, на первый взгляд, словах было все: и инстинктивное желание жены и матери защитить свою семью от невзгод, и глубокая внутренняя потребность найти опору в чем-то большем, чем земная суета. Для того времени, для Советского Союза, это был поступок, граничащий с безумием и предательством. Стеблов был не просто известным на всю страну актером, он занимал высокий идеологический пост, был заместителем секретаря парткома по идеологии в театре Моссовета. Крещение в СССР приравнивалось чуть ли не к государственной измене и могло стоить ему карьеры, а то и свободы. Но страх перед партийным гневом уже отступил на второй план, а на его место пришла тихая, но твердая вера. Все происходило в обстановке строжайшей, почти шпионской секретности. Помогла родственница Татьяны, которая прислуживала в храме. Она по знакомству договорилась со священником. Тот согласился провести обряд, но при одном жестком условии – никаких записей в церковных книгах, никаких паспортов, все устно, чтобы не оставить ни единого следа, который мог бы скомпрометировать и их, и его. Таинство прошло в маленькой, почти деревенской церквушке возле станции метро «Сокольники». Когда они вернулись домой, заварили чай и сели за стол. В их скромной квартире стояла почти осязаемая, физически ощутимая тишина. Добрая, светлая, умиротворяющая, как будто кто-то невидимый распахнул все окна и впустил в их дом свежий, чистый воздух благодати. Позже Стеблов вспоминал, что именно в тот момент он почувствовал: теперь у них есть нечто большее, чем просто любовь. У них появилась вера,
И она осталась с ними навсегда, став их главным щитом и опорой. Пока Евгений и Татьяна обретали свою духовную крепость, их сын Сергей рос невероятно талантливым, одаренным и светлым юношей. Все вокруг в один голос твердили, что он точная, только улучшенная копия отца. Такой же обаятельный, с живым, проницательным взглядом и врожденным органичным артистизмом. Он с первой же попытки, играючи, без всякой протекции, поступил в престижнейшее Щукинское училище. Уже на втором курсе, что было неслыханной редкостью, Сергей сыграл главную роль в мелодраме «Глаза», трогательной и чистой истории, после которой на него обрушилась настоящая, оглушительная слава. Толпы поклонниц, мешки писем, подписанных губной помадой и узнаваемость на улицах. Он блестяще окончил не только актерский, но и режиссерский курс. Казалось, впереди его ждет головокружительная карьера. Все двери в мир большого кино были для него распахнуты настежь. Но, окунувшись с головой в киноиндустрию, Сергей быстро понял, что за яркой глянцевой привлекательной обложкой скрывается совершенно другой, циничный, лживый и грязный мир. И этот мир его не просто разочаровал, он его сломал. Сергей, воспитанный в идеалах честности и искусства, не смог смириться с тем, что творилось за кулисами большого кино. То, что скрыто от глаз простого зрителя, для него, человека с обостренным чувством справедливости, оказалось абсолютно неприемлемым. Позже он с горечью и болью признался отцу: «Пап, да там одно сплошное воровство и обман». Продюсерам не нужны были ни смысл, ни глубина, ни творческий поиск. Им нужен был контент – быстрый, дешевый, примитивный и, главное, прибыльный. Когда он пытался предлагать смелые, нестандартные авторские идеи, ему в лицо откровенно смеялись. «Старик, зачем заморачиваться? People схавает и так. Это никто не купит». Сергей понял, что прогибаться под эту гнилую систему он не сможет и не хочет. И он ушел. Ушел в совершенно другую, немыслимую для звезды его уровня жизнь. Он устроился простым бригадиром грузчиков в обычный гипермаркет «Ашан». Коробки, палеты, 12-часовые смены, тяжелый физический труд до седьмого пота, но зато все честно, без сделок с совестью, без фальшивых улыбок. И именно там, среди простых работяг, начался его новый истинный путь к себе. Однажды ребята со смены, крепкие простые мужики, предложили ему поехать с ними в монастырь. «Съездим в Оптину пустынь, просто посмотрим, отдохнем душой», — сказали они. Сергей согласился, скорее из любопытства. А вернулся оттуда уже совершенно другим человеком. Эта поездка стала для него не просто туристической экскурсией, а чем-то неизмеримо большим, откровением, первым звонком, первым шагом к бесповоротному решению, которое навсегда изменит не только его жизнь, но и жизнь его отца. О врожденном пороке сердца Татьяны они знали с самого начала. Болезнь не исчезла, она лишь затаилась, отступила на время под натиском их любви и счастья. Она прожила с этим дамокловым мечом над головой десятилетия, но с возрастом сердце все чаще и чаще давало о себе знать. Особенно тяжело стало в лихие 90-е. Тогда, на фоне всеобщего развала медицины и тотального дефицита, врачи все же решились на сложнейшую кардиологическую операцию на открытом сердце. Риск был колоссальным, но другого выхода просто не было. После операции медики избегали прямых прогнозов, но между строк их осторожных фраз читалось главное: «Радуйтесь каждому новому дню и не стройте долгосрочных планов». В лучшем, самом оптимистичном случае ей давали лет 15, не больше. И снова в который раз Татьяна доказала, что ее стальной характер и воля к жизни сильнее любого диагноза. Вместо предсказанных 15 лет она прожила 18. Эти 3 года, отвоеванные у самой смерти, были настоящим чудом, подарком небес. Эти годы она вырвала у болезни буквально зубами. Ради мужа, ради сына, ради самой жизни, которую она так любила. Ее не стало в 2010 году. За плечами у них было 38 лет, прожитых душа в душу, в унисон, почти вся их осознанная жизнь. И в один страшный день все это оборвалось. Для Стеблова ее уход стал ударом такой сокрушительной силы, к которому невозможно подготовиться, даже зная о неизбежности финала. Он остался один в оглушающей, звенящей тишине, которую не могли заглушить ни сочувствующие звонки друзей, ни разговоры с близкими. Сын был рядом, но, как оказалось, ненадолго.
Смерть матери стала для Сергея той последней, роковой чертой, за которой исчезла вся повседневная суета и мирские сомнения. Он больше не метался между «можно» и «надо». Решение, на которое он не осмеливался при ее жизни, теперь стало единственно возможным и неизбежным. Через несколько месяцев после похорон матери Сергей исчез. Евгений Стеблов проснулся однажды утром в своем опустевшем доме и нашел на кухонном столе письмо. В нем было все, что сын не мог или не хотел говорить вслух. Он писал, что давно, еще со времен работы в Ашане, чувствовал зов сердца – посвятить себя служению Богу. Но пока была жива мама, он не мог себе этого позволить, зная, что для ее слабого и стерзанного сердца такая новость станет последним, смертельным ударом. Он ждал, а потом сделал свой выбор, резко, безжалостно, без предупреждений. «Я выбрал вариант «ушел за сигаретами и не вернулся, чтобы тебе было легче», – написал он в прощальном письме. Он просто поставил отца перед свершившимся, необратимым фактом, потому что не хотел видеть его слез, не хотел, чтобы его отговаривали, не хотел видеть в глазах отца ту невыносимую боль, которую все равно бы почувствовал. Для Евгения Стеблова это был второй сокрушительный удар, и оба в один год. Как человек глубоко верующий, он не мог и не смел осуждать выбор сына. Он понимал, что служение Богу – это не бегство от жизни, а особый высокий путь. Но как отец, это была кровоточащая рана в самом сердце, которую не описать словами. Его единственный сын, его продолжение, его надежда добровольно отказался от всего мирского, от семьи, от детей, от продолжения рода Стебловых. В один миг Евгений Юрьевич потерял не только любимую жену, но и будущее. Дом опустел окончательно. Каждая вещь, каждый уголок, каждая пылинка в луче утреннего солнца – все кричало о прошлой, такой живой, наполненной смехом и любовью жизни. Это одиночество было физическим, оно сжимало грудь стальным обручем, не давало дышать, не отпускало ни днем, ни ночью. Именно в этой звенящей, убийственной тишине и родилась отчаянная мысль, что нужно как-то жить дальше. И, возможно, не одному. Евгений Стеблов не искал легкомысленных интрижек или временного утешения на стороне. Ему, как воздух, нужна была семья, надежное плечо рядом, теплая рука в его руке, тихие разговоры на кухне. Он никогда не умел просто встречаться. Его жизненным девизом всегда было «всерьез и надолго». С этой выстраданной мыслью он и пришел к своим старым проверенным друзьям, актеру Борису Токареву и его жене Людмиле Гладунко. За столом, почти между делом, он произнес фразу, которая была криком о помощи: «Я не могу больше быть один». Людмила, женщина мудрая и сердечная, не раздумывая ни секунды, ответила: «Есть одна женщина, финансист Люба Глебова, надежная, порядочная, с характером». Они хотели устроить теплый, уютный вечер у себя дома, чтобы познакомить их деликатно, без неловкости, но Стеблов попросил о другом: «Просто дайте мне ее телефон, я позвоню сам». И начались долгие телефонные разговоры, ночные, на удивление теплые, искренние и откровенные. О жизни, о потерях, о страхах и о том, как, несмотря ни на что, удержаться на плаву в этом бурном житейском море. Они говорили так, будто знали друг друга всю жизнь, находя сотни точек соприкосновения. Только после этого, когда оба почувствовали внутреннее, почти родственное совпадение, он решился пригласить любовь к себе на дачу в Раздоры. Это было свидание вслепую в самом прямом смысле этого слова. Он ни разу не видел ее, только с волнением спрашивал у подруги Людмилы: «А она? Какая?» Евгений Стеблов ждал у въезда в поселок как юноша. Машина притормозила, загорелись фары. Из нее вышла женщина, и он сразу, безошибочно понял – это она. Почему-то первое, что бросилось ему в глаза, были ее брюки. Они сидели на ней безупречно, со вкусом, идеально по фигуре. Позже он узнал, что это была вещь от самого Вячеслава Зайцева. Пока он шел ей навстречу, он словно сканировал ее, осанку, взгляд, то, как она держала руки. И с каждым шагом все больше убеждался, что она ему нравится, а когда подошел, не смог сдержать внезапного порыва. Он просто поцеловал ее, сам удивившись своей мальчишеской смелости. Дальше события развивались стремительно, как в кино, они сблизились практически сразу. И как только Стеблов сделал предложение, он тут же заговорил о венчании. Для него штамп в паспорте был лишь бюрократической формальностью. Настоящий, богоугодный брак должен быть освящен на небесах.
Перед тем, как принять окончательное решение, он захотел познакомить Любовь со своим сыном, получить его благословение. Встречу организовали в Петрозаводске, где у Стеблова был творческий вечер. Сергей приехал уже как отец Сергий, монах, человек из другого, запредельного мира. После ужина Стеблов с замиранием сердца спросил сына: «Ну, как тебе Люба и ее дочь?» Сергей улыбнулся своей тихой, светлой улыбкой и ответил просто и коротко: «Добрые люди». Для отца это прозвучало как самое главное благословение, и в 63-м году Евгений Стеблов снова надел костюм жениха с искренней отчаянной надеждой, что этот брак принесет ему долгожданный покой и поддержку, которых ему так не хватало в его холодном, опустевшем доме. Поначалу казалось, что все складывается именно так, как он и мечтал. Любовь Владимировна оказалась женщиной практичной, с теплым, отзывчивым характером и ясным, трезвым умом. Она, как хозяйка, взяла на себя все бытовые заботы, окружила его вниманием, была чутка к мелочам. У нее была взрослая дочь и внуки, которые быстро и искренне приняли Евгения и стали называть его дедушкой. В доме снова зазвучали живые голоса, на кухне запахло домашними пирогами, а в воздухе снова поселилась жизнь, вытеснив призрак смерти и одиночества. Но за этой внешней, почти пасторальной, благостной идиллией скрывался хрупкий, нестабильный, построенный на песке фундамент. Гораздо позже, в одном из редких откровенных интервью, сам Стеблов с горечью признался, что он не любил свою вторую жену. Он уважал ее, был благодарен, старался быть хорошим, достойным мужем, а она, в свою очередь, старалась быть хорошей женой. Они жили как добрые партнеры, как близкие люди, как союзники в борьбе со старостью, с уважением, заботой, участием. Но без той самой главной, всепобеждающей и рациональной искры, которая и делает двух людей настоящей, единой семьей. Это был союз, заключенный от одиночества, а не по любви. И трещины в этом фундаменте не заставили себя долго ждать. В какой-то момент Любовь начала ревновать мужа к его прошлому, к его памяти, к его умершей жене, Татьяне. Для Стеблова это было дико, странно и мучительно больно. Он не мог и не хотел вычеркивать первую жену из своей жизни, из своего сердца, делать вид, что ее 38-летней истории любви и верности не существовало. Она была и навсегда останется частью его самого. Память о Татьяне была для него не тяжелым грузом, а светлым ориентиром, путеводной звездой. А ревность новой жены к этой святой для него памяти, медленно, но верно, как кислота, разрушала то немногое, что еще их связывало. А затем, как это часто бывает, в их отношениях всплыл самый банальный, самый земной, но и самый болезненный вопрос – квартирный. Любовь Владимировна захотела, чтобы Евгений Юрьевич переписал на нее свою просторную квартиру в центре Москвы. Возможно, для нее это был вопрос стабильности, гарантии на будущее, желания чувствовать себя защищенной в старости. Но для него это стало последней каплей, точкой невозврата, красной чертой, которую он не мог переступить. Он твердо знал и решил для себя давно, еще при жизни Татьяны, квартира должна остаться сыну. Пусть Сергей монах, пусть он отрекся от всего мирского и материального, это было дело не практической необходимости, а отцовского принципа, святого долга перед сыном и памятью о его матери. Этот конфликт стал последней, фатальной проверкой их отношений на прочность. Когда в союзе нет настоящей, безусловной любви, даже самый простой бытовой вопрос может превратиться в непримиримую холодную войну. И в 79 лет, на пороге своего 80-летия, Стеблов поставил в этой истории жирную точку. Он подал на развод. Он больше не искал утешения в чужом тепле, не ждал поддержки. Он просто понял, что прожить остаток отпущенных ему лет честно, значит остаться наедине с собой и со своей великой памятью. Так без шума и скандалов закончилась его вторая и последняя попытка обрести семью. Евгений Стеблов сознательно выбрал одиночество, но это не было одиночеством покинутого, несчастного старика. Это был его осознанный, выстраданный выбор. Выбор верности. Верности той самой, единственной, первой и последней любви, которую он и по сей день бережно носит в своем сердце. А что вы думаете об этой пронзительной истории и о финальном поступке Евгения Стеблова? Был ли это единственно верный для него выход, или он совершил ошибку, оставшись один на пороге старости?
Напишите свое мнение в комментариях, нам очень важна ваша точка зрения. И, конечно, не забудьте подписаться на наш канал и поставить лайк этому видео, чтобы не пропустить наши следующие, не менее захватывающие и глубокие истории из жизни великих людей.